по статье номер 132. А дед так жалел, так переживал. Какие возможности? Вот и решил выкрасть ее. Но решетка не подается. Вот и решили позвать свой дед, свою женушку, бабу Люлю с Камчатки. Получается. Тогда к ним на помощь приехала внучка из Лос-Анджелеса, знаменитая актриса Мэри Эппл. После неудачи она решила позвонить другу жучку, заядливому бухальщику. Ничего не получается. Пришла к ним на помощь кошка Викси Кикси. Все не получается. Ну что? Это кто? Это же мышка-вышебытошка и ее телохранитель вот и получается Ходи.